Добрый день, меня зовут Андрей Антоногенов. Сегодня я хочу поделиться своими впечатлениями от курса Романа Храпова «15 инструментов продаж». Я покупал этот курс в записи, к сожалению, не мог присутствовать на самом тренинге. Тренинг очень понравился. Я немного знаю Романа Храпова. Он является действующим риэлтором. И вся информация, что особенно понравилось, она основана на собственной практике, на опыте, практике и ничего кроме практики. Информация очень полезна, и ее возможно будет применить на любом рынке, будь то рынок Киева, будь то рынок Харькова, Донецка, Москвы, Симферополя, Санкт-Петербурга. Потому что автор дает универсальные схемы работы. Что самое интересное, те методики, о которых рассказывает Роман, многие из них я уже ранее слышал, но никогда не задумывался о том, что эти методики, эти моменты, эти нюансы можно объединить в какую-то четкую систему. Именно это и сделал Роман. То есть свой тренинг он разбил на несколько этапов. Визуальные моменты продажи, интернет-моменты продажи, работа с контрагентами, работа с клиентами, а также система информационная поддержка через интернет. Все это, изучив эту методику, прослушав этот тренинг, совершенно по-другому смотришь на всю систему риэлторской деятельности, на всю работу. И у тебя в голове уже четко начинает выстраиваться модель поведения, стратегия поведения. Как нужно себя преподносить клиентам, что говорить, что не говорить, как вести на встречах, как себя презентовать, как себя рекламировать, и многое-многое другое. Очень рекомендую этот тренинг другим риэлторам. Учитесь, учиться никогда не поздно. Учитесь у людей, которые действительно знают, которые действительно умеют, которые действительно являются профессионалами в своей сфере. Всем желаю удачи. До свидания.